Здравствуйте. Мы продолжаем занятия по психологии. И вот мы с вами, наконец, дошли до ознакомления, да, с диалогическим подходом в психологии, с подходом, который разрабатывался Тамарой Александровной Флоренской и получил название «Духовно ориентированный диалог». Вот это направление, оно формировалось следующим образом. Оно начало, так сказать, разрабатываться Тамарой Александровной Флоренской в середине 70-х годов XX века, когда, в общем-то, этот автор, этот психолог, когда она уже защитила кандидатскую диссертацию, и эта диссертация была посвящена проблемам психоанализа или психодинамического подхода в психологии, мы с вами этот подход уже разбирали. И, в общем-то, вот была поставлена такая задача, и осознанно, да, этим автором такая задача, что вообще-то для нашей страны актуально и важно разрабатывать такой практикоориентированный подход, который бы опирался на именно отечественную культурную и научную традицию. И когда мы говорим о традиции, безусловно, это та традиция, которая уходит в тысячелетнюю историю православия в России. И вот, безусловно, поскольку Тамара Александровна первоначально, да, заинтересовалась в психологии именно таким психодинамическим направлением, то, соответственно, она была очень глубоко знакома со всеми достижениями западной психотерапии. И одной из задач, которую она решала в своей работе как психолог, одной из задач было то, чтобы вот критически осмыслить, да, и проанализировать вот эти современные достижения и гуманитарных наук западных, да, и в частности практикоориентированных каких-то направлений в психологии, которые связаны были с психотерапией, с оказанием психологической помощи и, так сказать, другими практическими приложениями. И, в общем-то, оказалось, да, оказалось, что в процессе своих поисков, а поиск был направлен именно на то, чтобы научиться оказывать помощь человеку в его жизненных проблемах и трудностях, вот в этом, так сказать, поиске оказалось, что действительно наиболее близким направлением вот была религиозная антропология, да, православная антропология и представление о человеке, о его природе, о его состоянии, вот этом состоянии после грехопадения. И оказалось, что это является очень важным, очень значимым для правильного такого, да, оказания психологической помощи человеку. И вот в процессе, так сказать, вот этой разработки, которая длилась, значит, более 20 лет, да, начиная вот с этих 70-х годов, и вот в 94 году, в частности, да, эта разработка, в общем-то, получила некоторое такое вот, так сказать, одобрение со стороны научного сообщества, а именно Тамара Александровна на основе этой разработки, значит, защитила докторскую диссертацию по психологии. И, в общем-то, вот тема, которая, так сказать, была вынесена на защиту, да, это диалог в практической психологии. Есть одноименная книга, так сказать, да, вот у как раз Тамары Александровны Флоренской. Что здесь, наверное, важно подчеркнуть, да? Важно подчеркнуть то, что действительно вот все то время, да, которое шла эта разработка, вот подготовка, да, вот этой докторской защиты, это действительно было время, посвященное и практике оказания психологической помощи. А вот, наверное, я уже упоминала в самом начале наших занятий, что действительно в советское время у нас практически не было вот именно психологов-практиков, то есть психотерапевтов, я не имею в виду медиков, да, так сказать, медиков, психиатров, которые могли называться психотерапевтами, да, я имею в виду именно психологов-психотерапевтов. У нас их практически не было, и, в общем-то, довольно сложно было найти какого-либо специалиста, который бы
мог оказать психологическую помощь. И вот как раз Тамара Александровна Флоренская, она была одним из первых таких психологов-практиков, которые действительно проводили психологические консультации. И вот в процессе, да, так сказать, анализа вот такого опыта консультирования, которое получала, да, с нашими, так сказать, соотечественниками Тамара Александровна, она действительно вот нащупала, вышла на то, что вот это как бы этот уровень, да, вот это вот обращенность, да, к духовному миру, к, так сказать, совести, к некоторым, так сказать, вот каким-то таким духовно-нравственным поискам, это действительно то, что характерно для, так сказать, российского, так сказать, человека. И она убедилась, да, для себя в том, что в основе большинства психологических проблем у человека лежит какое-то духовно-нравственное нарушение. На самом деле к аналогичному выводу приходили и писали об этом и западные психотерапевты. В частности, такие представители экзистенциально гуманистического направления, как Ролло Мэй. Да, вот такая вот достаточно крупная известная фигура, психотерапевт Ролло Мэй. Значит, вот он также писал, что в основе практически всех психологических проблем лежит какое-то нравственное, моральное нарушение. Тамара Александровна убедилась в этом, так сказать, на своем практическом опыте, и это как бы сблизило ее, да, с вот тем направлением, которое, в общем-то, связано именно в православии с вот такой вот святоотеческой антропологией, с какими-то такими аскетическими наблюдениями вот подвижников благочестия, в частности, монашества. И действительно это и приводило к все более и более, так сказать, глубокому воцерковлению самой Тамары Александровны, к укреплению ее веры. И, в общем-то, действительно привело к тому, что создан вот такой замечательный синтез, который, с одной стороны, получил одобрение, так сказать, научного сообщества. Почему? Потому что с использованием вот такой психологической терминологии, понятной специалистам-психологам, был предложен подход, который был ориентирован именно на оказание практической помощи человеку в его, так сказать, повседневных проблемах и трудностях, который при этом вот направлен был, да, фактически на восстановление иерархии духовно-душевно-телесной организации человека, так как она видится в христианской антропологии, так как она видится в православной антропологии. И вот основная как бы идея-то, да, она такая, что вот здоровый, гармоничный человек, да, он вот, находится в таком состоянии в связи с тем, что у него сохраняется и оберегается им, да, правильная иерархия духа, души и тела. То есть во главе стоит дух, душа как бы направлена к духу, стремится слышать то, что говорит дух, духовное начало человека, и управляя, так сказать, вот всей телесной организацией человека, то есть всеми этими механизмами, вот мы только что говорили, да, так сказать, на предыдущем занятии, о вот, нейрофизиологических механизмах, да, которые обеспечивают наши действия и операции в рамках теории деятельности, значит, вот управляя, да, вот всеми этими механизмами, душа фактически что осуществляет? Да? Душа осуществляет вот такую реализацию в материальном мире, или, так сказать, в каком-то вот идеальном мире тоже это, так сказать, возможно. То есть есть деятельности идеальные, не, так сказать, связанные с конкретными, так сказать, физически представленными предметами. Она осуществляет, эта душа, вот эти, так сказать, веления духа, и фактически является вот таким вот посредником, да, между вот этими двумя мирами. Действительно, христианская антропология нам говорит о том, что человек — это единственное существо в мире, которое одновременно существует, живет в двух мирах.
в мире духовном и в мире материальном. И, в общем-то, такой вот замысел, да, Бога о человеке, он был связан с тем, что человек, он вот действительно реализует, да, вот в этом материальном мире, да, в творении Божьем, он реализует повеление Духа. То есть вот когда Господь велел Адаму, да, возделывать райский сад, райский сад — это как бы некий материальный продукт творения, некий материальный результат, да, и его надо было возделывать, за ним надо было ухаживать, его надо было как-то поддерживать, облагораживать, да, как-то вот украшать и так далее, да, работать в нем. И это возможно было, да, вот только таким образом, что вот человек является вот этим посредником между миром духа, да, и миром материи. И гармоничное, здоровое, правильное состояние человека, оно именно такое, когда в нем сохраняется вот эта иерархия духа, души и тела. Если говорить о психологической помощи, да, так сказать, практике какой-то психотерапии, да, как вот мы с вами уже говорили, да, слово психотерапия с греческого как раз переводится как душепопечение, да, психо, то есть псюхи, да, так сказать, по-гречески это душа, да, терапия — это забота, лечение, вот как бы, да, какое-то попечение, да, вот если особенно что-то как бы идет не так, да, если есть какое-то болезненное состояние. Так вот, болезненные состояния человека, да, они прежде всего связываются с тем, что нарушается вот эта правильная иерархия духовного, душевного и телесного. И как раз вот так сказать, основе, да, представлений диалогического подхода, который разрабатывала Тамара Александровна Флоренская, лежит именно это, да, представление о том, что если человек обращается за психологической помощью, а он обращается только если у него что-то не так, то есть человек, у которого все замечательно, он, как правило, к психологу не ходит, ему, так сказать, это не требуется, не нужно. Человек чаще всего обращается, если ему надо в чем-то разобраться, если у него как-то где-то душа болит, что-то происходит, какое-то состояние тяжелое, проблемное, сложное, там грусть, печаль, уныние, депрессия, да, так сказать, дурное настроение, какие-то, так сказать, переживания, связанные с отчаянием, да, вот с гореванием там, и какие-то другие, да. Вот если у человека действительно вот такое настроение возникает, то означает для, так сказать, диалогического подхода это прежде всего то, что, скорее всего, нарушилась вот эта вот иерархия духовного, душевного и телесного. И отсюда, в общем-то, как бы совершенно прямой вывод следует о том, что для того, чтобы помочь человеку, необходимо помочь человеку восстановить вот эту правильную иерархию духовного, душевного и телесного. А именно духовное начало в человеке, в общем-то, постараться помочь человеку, да, вернуть это духовное, так сказать, измерение человека вот на подобающее главенствующее место. Если останавливаться на том, вот как мыслятся, да, в частности, в рамках диалогического подхода, и это согласовано и с представлениями христианской антропологии, как мыслятся отношения между духом, душой и телом в человеке, да, в человеческом устроении. Вот у Тамары Флоренской было очень такое внимательное, да, отношение вот не только ко всей христианской традиции, но еще и к античной традиции. Вот мы с вами знаем, что значит, христианство, да, если рассматривать вот так вот как бы научно, да, оно действительно представляется некоторым таким синтезом, да, вот этой эллинистической культуры, в частности, философской культуры мышления, да, и вот действительно вот этой вот традиции, да, так сказать, религиозной традиции богообщения, которая была сохранена. Ну вот мы с вами знаем, что из других, так сказать, предметов, да, что там было множество различных, так сказать, проблем и отклонений, но все-таки вот эта традиция богообщения была богоизбранным народом сохранена, и вот Господь воплотился, так сказать, да, вот в этом народе, да, и
проповедовал спасение, да, спасение человека от последствий грехопадения, да, спасение человека от гибели и смерти. И вот в эллинистической традиции, да, представления о душе, они были очень такими, так сказать, вот насыщенными различными образами и символами. В частности, вот душа, она как бы символически довольно часто представлялась как бабочка. Да? Как бабочка, вот, а мы с вами знаем, да, что бабочка летит на свет. И даже, скажем, вот на античных надгробиях есть, так сказать, в ряде случаев, да, можно обнаружить вот эти вот изображения бабочки души. Кроме того, да, вот очень важный, так сказать, аспект, который, в частности, Тамара Флоренская описывает в связи с отношениями между душой и духом, да, этот важный аспект связан с тем, что есть такой, так сказать, миф, да, об Амуре и Психее. Да, Психея – это вот душа. Да? И вот мы с вами знаем, да, что Амур в античной мифологии, да, это бог любви. И это, в общем-то, такое вот духовное существо. И как раз вот Психея стремится к Амуру, да, и вот вообще-то стремится к тому, чтобы ну, как-то вот сближаться, да, так сказать, приближаться к нему. И действительно полнота как бы, да, вот такого единения, да, она возможна вот в этой любви, да, Амура и Психеи. И опять же, мифологии есть вот этот, так сказать, сюжет о том, что Психея обидела Амура, когда она, так сказать, попыталась подсмотреть за спящим, так сказать, возлюбленным. Ей было что-то, так сказать, любопытно. Аналогичный сюжет на самом деле встречается в очень многих сказках самых разных народов. Вот у нас, например, там есть в российской там, да, традиции там вот этот вот финист ясный сокол, да, как бы все это там связано еще там с лягушкой, там, с царевной лягушкой там, и так далее, да, то есть вот очень важно соблюдение вот этих вот тонких и очень тактичных отношений, да, между душой и духом. И вот как, так сказать, повествует миф об Амуре и Психее, вот как раз Амур покинул Психею, и Психея мучительно ищет, так сказать, вот где же находится ее возлюбленная, да, для того, чтобы действительно, значит, вот возобновить, да, вот это вот, так сказать, их замечательное такое любовное общение. И вот это очень, так сказать, созвучно, да, тому, что Тамара Флоренская говорила об отношениях духовного начала в человеке и душевного начала в человеке. Почему? Потому что наше душевное начало очень тесно связано с телом, да, и с его всевозможными потребностями, в том числе потребностями такими физиологическими, да, биологическими потребностями. Вот это, так сказать, объединение, да, так сказать, души и тела, оно теснейшим образом связано с тем, что в подходе Флоренской было названо наличное «я». Наличное «я» – это, в общем-то, то, что налицо здесь, в этом мире. Как вы понимаете, вот в противовес ему существует вот это духовное «я», о котором мы в самом начале уже немножко упоминали. И духовное «я» – это вот действительно вот это вот духовное начало в человеке, некоторое такое, как бы некоторая такая нравственная интуиция, вот некоторая, так сказать, вот такой вот, некоторая такая перспектива духовного становления человека в этом мире и в вечности, да, как бы некоторый такой замысел Бога о человеке. То, что, в общем-то, нельзя определить такими какими-то рациональными терминами, но то, что можно, тем не менее, почувствовать, да, и как-то опытно познать вот именно из того опыта, о котором нам говорит православная традиция, да, что духовный мир мы познаем прежде всего опытно, не формально логически, а именно опытно. И так вот вырисовываются вот эти вот два, так сказать, да, момента очень важно. Это вот наше наличное «я», да, связанное с душой, связанное с нашим телом, и связанное еще с целым, так сказать, рядом возможных каких-то наших как бы проблем,
в нашей жизни, да, так сказать, всяческих наших там комплексах, всевозможных травмах, которые мы получаем по ходу нашей жизни, начиная, так сказать, с самых каких-то ранних, возможно, да, периодов нашего существования, да, после нашего рождения. И кроме того, вот как раз наше наличное «я», оно содержит особенности нашего темперамента, особенности нашего характера, наши способности, да, вот все, что связано с нашей индивидуальностью. Каждый человек, безусловно, уникальная индивидуальность, и это, в частности, связано и с такой вот уникальностью сочетания в нем каких-то особенностей темперамента, характера, способности, одаренности какой-то, да, и в том числе вот каких-то его там комплексов, ну, мы с вами говорили, скажем, по Адлеру, да, всевозможных там комплексов эмоционального плана, комплексов неполноценности, да, каких-то травм, так сказать, вот это действительно порой у отдельных людей выражено достаточно четко, да, и вот это все наполнение вот этого наличного «я». Фактически светская психология занимается проблемами наличного «я». Либо это какие-то научные разработки, связанные с особенностями там, наших способностей, допустим, там, восприятия, памяти, мышления, там, воображения там, и так далее, да, либо это вот какие-то попытки исследования нашего характера, нашего темперамента и даже нашей личности. Да? Вот. Это вот это вот наличное «я». И в противовес ему есть вот это духовное «я», некий такой вот призыв от Бога. И я уже на самых первых наших, так сказать, уроках говорила о том, что в общем-то, действительно, вот это вот диалогический подход Флоренской, да, это на настоящий момент в, так сказать, психологии, вот среди всех, так сказать, течений, да, в психологии, среди всех, так сказать, школ, которые существуют, это единственное направление, которое вводит вот эту категорию «духовное я» в психологию. И для того, чтобы лучше понять, вот как выражает себя духовное «я», так сказать, человеческой жизни, да, и как психолог может это вот почувствовать и опытно познать, да, мы можем обратиться к представлениям святителя Феофана Затворника о том, вот как он видит проявление духовного начала в человеке, как вот проявляется духовное начало в человеке. Святитель Феофан говорит о том, что оно проявляется в 3 аспектах. Во-первых, это голос совести. Во-вторых, это вот страх Божий, да, то есть то, что вот в христианской традиции, так сказать, понимается под страхом Божьим, то есть вот такое вот трепетное, да, вот отношение к Богу, вот, которое именуется вот таким словом «страх Божий». Да? И третье проявление по Феофану Затворнику – это жажда Бога, то есть стремление к Богу. Здесь мы видим, да, что святитель Феофан отмечает 2 момента. Да, то есть, с одной стороны, мы боимся Бога, да, вот, так сказать, трепещем пред Богом, да, с другой стороны, у нас есть жажда Бога и стремление к Богу. И вот из всего того, о чем, так сказать, мы сейчас сказали, да, вот этих 3 проявлений духовного начала в человеке, в общем-то, в советское время Тамара Флоренская не имела права говорить ни о жажде Бога, ни о страхе Божьем, но зато можно было говорить о совести. Да, так сказать, голос совести – это то, о чем можно было говорить в советское время, так сказать, психологу. И вот действительно, прежде всего, как, так сказать, писала, да, Тамара Флоренская, начиная с 70-х годов, 80-е годы, да, 20 века, прежде всего духовное начало в человеке проявляет себя через голос совести. Ну и вот, наверное, я уже упоминала в самом начале, да, что в связи с определенными, так сказать, ограничениями советского времени, вот этим, так сказать, духом атеизма и атеистического воспитания, в общем-то, само словосочетание «духовное я», оно тоже было, в общем-то, невозможно, и поэтому оно заменялось в ее текстах, в ее статьях, в частности, советского времени, оно заменялось такими словосочетаниями, как нравственная интуиция. Это наиболее близкое, так сказать, да, вот, понятие. Или потенциальное «я», или творческое «я», или художественное «я» человека. Вот это все те слова, которые могли подставляться вместо вот этой категории «духовное я», но подразумевалось-то именно это.
именно это, так сказать, вот явление, да, в человеке, вот, которое связано и которое себя проявляет через голос совести, прежде всего через голос совести. Так вот, как раз вот то направление, да, в практической психологии, которое мы с вами начинаем разбирать конкретно, вот оно связано с тем, а каким же образом помочь человеку восстановить свою иерархию духовного, душевного и телесного, то есть фактически каким же образом можно помочь человеку поставить его духовное «я» на подобающее ему как бы вот доминирующее, так сказать, место, да, и поставить одновременно, да, на личное «я», на подобающее ему подчиненное место. Вот как помочь человеку, который каким-то образом, да, исказил свою иерархию духа, души и тела и, так сказать, получил те или иные настроения, те или иные переживания тяжелые, те или иные какие-то комплексы, вот каким образом помочь ему вернуться в правильное состояние, которое можно назвать состояние диалогичного человека или гармоничного человека или духовно здорового человека. Да, вот это все то, к чему, собственно говоря, стремится вот этот практикоориентированный подход Тамары Флоренской. И вот для того, чтобы лучше понять, да, а в каких состояниях бывает человеческая природа, если происходит вот это нарушение, то давайте сейчас же введем вот эти вот представления о том, вот какие могут быть соотношения, значит, вот этих элементов этой иерархии, если у человека возникает вот именно нарушение этой иерархии, да, и тем самым какие-то нестроения. Мы потом будем к этому возвращаться, когда будем приводить какие-то конкретные примеры, уже практические, так сказать, да, связанные с диалогом, с диалогической психологией. Вот сейчас мы просто вводим вот эти понятия. Значит, в зависимости от того, как соотносятся вот эти вот элементы, да, человеческой организации, дух, душа и тело у данного конкретного человека, в том случае, если иерархия нарушена, значит, Тамара Флоренская предлагает два вот основных варианта. Один вариант связан с тем, что человек вот в противовес, да, человеку гармоничному, духовно здоровому, который слышит голос своей совести и старается действовать в соответствии с этим голосом. А человек, который, так сказать, находится вот в состоянии какого-то такого нестроения, да, он, может быть, и слышит голос своей совести, но он не хочет его слышать. И он начинает с ним припираться, он начинает с ним спорить. И тогда вот можно сказать, что этого человека как бы логично назвать противоречивым. То есть как бы чисто вот семантически речь против речи. Человек, который сам противоречит себе, сам как бы бранится, ругается со своим вот этим духовным «я», со своим голосом совести, потому что он по тем или иным мотивам своего наличного «я», эгоцентрическим мотивом, как правило, да, он не хочет слышать голос этой совести. Да? Вот как бы человек противоречивый, он находится вот в состоянии вот такой вот борьбы, да? Борьбы внутри себя. Это вот один вариант. И второй вариант – это человек конфликтный. Это вот тот как раз случай, когда человек подавляет или вытесняет голос вот этого духовного «я». Мы с вами на занятиях, посвященных психоаналитической традиции, мы как раз вводили вот эти понятия защитных механизмов личности, говорили о том, что в рамках психоанализа они как бы переоткрыты и, в общем-то, упорядочены, классифицированы достаточно как бы таким вот своеобразным, так сказать, образом, да, то есть с некоторыми из вот этих, так сказать, защитных механизмов и их трактовкой согласиться сложно, но, по крайней мере, вот в том, что касается механизма вытеснения, а именно как бы вот сбрасывания, да, как бы в область бессознательного, сбрасывания тех как бы представлений, знаний, воспоминаний, да, так сказать, которые человека не устраивают по тем или иным причинам, так сказать, и в вытеснениях из сознания, вот это действительно тот механизм, который
признается практически всеми психологами всех, так сказать, направлений. И вот человек действительно может вообще все свое духовное «я» вместе с голосом совести вытеснить. Вытеснить и как бы перестать признавать, да, и таким образом перестать это слышать. И такой человек, вот он назван в рамках диалогического подхода конфликтным человеком. Почему? Да? Потому что, во-первых, это конфликт внутри себя, потому что существенную часть себя человек как бы отрицает, вытесняет, не признает и как бы вот пытается выбросить, да, как бы оторвать от себя вот эту часть, да. И кроме того, человек конфликтный, он нередко начинает конфликтовать просто в окружающем мире, потому что вот это конфликтное состояние, да, оно нередко ведет к тому, что человек начинает бороться в окружающей, так сказать, ситуации его, да, так сказать, в окружающей жизни. Он начинает бороться с тем, что соответствует какому-то духовно-нравственно правильному устроению или каким-то поступкам и так далее, да, и он начинает просто нападать. То есть как бы видя это, воспринимая это и отрицая в себе вот это духовное начало, человек зачастую начинает бороться против, так сказать, вот этого духовно-нравственного в мире. И, так сказать, при этом он, так сказать, конфликтует, он иногда проявляет даже и физическую агрессию или вербальную агрессию по отношению к этому. Вот мы с вами будем разбирать примеры, которые иллюстрируют такого рода проявления. Итак, значит, вот действительно основная идея здесь, она такая, что значит, правильное устроение человека, здоровое, цельное устроение, да, это дух, душа и тело человека, находящиеся в правильной иерархии, да, в правильном соподчинении, и есть, так сказать, те состояния человека, в которых он находится в нестабильном состоянии, в состоянии каких-то волнений, негативных переживаний, иногда очень тяжелых негативных переживаний. И это вот можно описать такими словами, как вот человек, находящийся в состоянии противоречия, противоречивый человек или человек конфликтный, да, находящийся вот в этом состоянии конфликта внутри себя. И, в общем-то, вот действительно сама вот эта вот практикоориентированная разработка Тамары Флоренской, она была связана с тем, чтобы помочь человеку вот сделать правильный выбор фактически. То есть вот мне очень важно сейчас подчеркнуть, что подход, с которым мы с вами сейчас знакомимся, да, он принципиально антиманипулятивный. То есть вот в психологии есть достаточно много разработок, достаточно много школ таких, да, направлений, которые используют возможности манипуляции человеком. Различные технологии, вот особенно часто используемые там в рекламе, в каких-то, так сказать, вот политических, так сказать, действиях, да, в каких-то вот политтехнологиях и так далее. Да, вот это все на самом деле связано с использованием различных манипулятивных возможностей, которые описаны в, так сказать, соответствующих направлениях, которые опираются на определенные механизмы, и вот ведут к тому, что до какой-то степени, да, человеческим поведением можно управлять. Управлять, так сказать, и получать то поведение, которое вот для кого-то является предпочтительным. То есть управлять можно, так сказать, не до бесконечности, но до определенной степени вот это управление возможно. Мы с вами будем и, так сказать, некоторые примеры приводить, да, в частности, когда, так сказать, конкретные люди, да, обращавшиеся, да, вот к помощи тех психологов, которые используют некоторые манипулятивные технологии, в результате могли, так сказать, все-таки прийти к выводу, что тот результат, которого они достигли, может быть, в частном, так сказать, порядке, он и соответствует цели, которую они хотели достичь, но, тем не менее, он привел к какому-то, так сказать, внутреннему противоречию и неудобству, которое, соответственно, вот надо дальше устранять, и тогда человек зачастую приходит к
такому духовно ориентированному психологу, человеку, который вот сейчас может быть назван таким вот православным психологом. Вот, вот такая, так сказать, у нас сейчас с вами начинается тема. Она достаточно большая, длительная, связанная с тем, чтобы нам с вами как можно лучше ознакомиться с основаниями, с принципами духовно ориентированного диалога и с его возможными практическими приложениями. Давайте, наверное, на этом сегодняшний урок мы с вами завершим и перейдем к вопросам, но эта тема у нас будет продолжена для того, чтобы вы могли как можно лучше овладеть этим подходом для своих практических целей. Итак, а теперь вопрос.